Семик храпит. Это ужас, Семен. Просто ужас. Нарезаю салаты, готовлю. И тут сразу же стоит Семенчик, ожидает, вдруг что-то упадет. У него уже, кстати, упал вон огурец. Огурцы ты не любишь, не кушаешь огурцы, да? Вот если бы колбаска упала, было бы повеселее, да, скажи? Колбаска бы упала, было бы поприкольней. Сонное царство уже недавно храпел, там лежал, спал, проснулся. Смотреть, контролировать процесс готовки. А вот что-то перепадет мне, да? Сонное царство. Да. Сонный мальчик. Как так можно кушать, Семенчик? Как так можно свинячить, когда ты ешь? Все в воде, все в еде. Каждый раз убираться за тобой надо. Это что такое? Это что такое? Это что такое? Погулял уже с папкой. Все хорошо, да? Ни свет, ни заря встали. Ни свет, ни заря, 2 часа дня. Мы с Димасиком пьем кофеечек. 31 декабря сегодня. Сегодня Новый год будет. Семик, естественно, будет отмечать с нами. Ой, как он на свое имя реагирует. Семик, да? С нами будет отмечать. Это какой его Новый год, Димка? Какой? 3-й. Да. 3-й. Один Новый год он с нами отмечал, да? 1-й. Потом один Новый год пришлось ему быть самому. Родители уезжали. Да? И потом... И сегодня, вот, получается, 3-й Новый год в этом году. Включи, пожалуйста, Александр Дог и Юмор. Самый мой любимый канал про бульдожков. Включи, можешь зайти через... через Семика. Сменить аккаунт и на Семика зайди. Ты мне подсказываешь? Да. Я приказываю. А зачем нам включать его? Ну, посмотрим, что, как дела у французиков. Давно не смотрели. Да, Семенчик? А тебе не обидно, что мы смотрим на других бульдогов, нет? Думаешь, сладость. Хорош. Взял помощники Мирочку, она ко мне пришла, греется на солнышке, накормила детишек своих. Хорошенький мальчик. Пришла, вот сюда, видите, Ой, я слышу кого-то в подъезде. попадает на ковер. Она любит на Козлов каких-то, которые орут там в подъезде, да? Самое любимое место. Ляжет здесь и виляет хвостиком. Мы еще пока. Потом полежит минут 10 и бежит к своим